Всем привет! Вышла новая серия Skibidi Toilet под номером 69, часть 1. Ну что ж, смотрим ее. Ой, это не Дом студия вроде. Такие страшные скибидисты. О, паразит. Кстати, у этого пов-камерамена был какая-то штука. Талант из мене штука с колючками. Прекрасно камерамен взламывает. Чё? Ладно. Они танцуют. Ладно. О! Этот скибидист. С пилой, который этот большой. О! Молодец, нам помог. Ну, Талант из мене оружие стало очень сильно. Где он? Ничего, какие там сильные скибидисты. Да хватит танцевать! Идите уже! Эти спикермены. Блин, в этой серии многих потеряли. Монтузмен, ты чё? Ты разозлился? Мы очень сильных агентов потеряли. Блин. Грустная серия. Ну что ж сказать могу, крутая. Мы встретили много скибидистов сильных, но эта серия была похожа на как у Дом студии. Потому что много страшных скибидистов всяких. Но нам показали, какие спикермены, блин, тупые. Если живые, они танцуют. Ладно. Всем пока. Я сделал реакцию на 69-ю серию Skibidi Toilet. Ждите разбор.